нормально теряют. Зачем ты очень другого? Не пугай. Откуда вы плывете? Ну что же, у вас два варианта. Либо отправиться на корм акулам, либо стать моей дружной командой и отправиться сегодня на поиски. Как вы думаете, чего? Сокровищ. Настоящих сокровищ. Ну что, какой вариант вы выбираете? Второй. Конечно же, второй. Не мудрено. Ну что, для того, чтобы нам стать дружной командой, как вы думаете, что надо? А? Одеться в пиратов. Одеться в пиратов. У вас есть одежда? Нет. Разукрасить лицо. Разукрасить лицо. Это интересный вариант. Возможно, это нам пригодится. Башков. Что? Что сделать? Это какой-то не очень хороший вариант, наверное. Это не я сказала. И правильно, и нет, дорогие мои пираты. На самом деле, для того, чтобы стать настоящими пиратами, нужно быть самыми сильными, самыми ловкими, самыми храбрыми, отважными и смелыми. И не только. Для того, чтобы нам стать самой настоящей командой, нам нужно что? Подружиться и познакомиться. Вот меня зовут пиратка Мэри, а вас как зовут? Ваня. Рома. Не подходит такое. Карина Не подходит такое. Не подходит. Совсем. Вот правильно. Ваши имена на сегодня отменяются. Сегодня мы все будем настоящими пиратами. А у пиратов точно должны быть какие-то пиратские клички. Поэтому сейчас за 1 минуту вы должны придумать себе каждый пиратскую кличку. И я ко всем подойду и спрошу, но нужно поднять руку обязательно. Так, ну что, минута пошла. Да, капитан Джек Воробей? Хорошо. Давайте поприветствуем. А зовут тебя как в жизни? Так, поприветствуем Ваня, капитан Джек Воробей. Аплодисменты. Так, а вот ты кто? Я? Думай, придумай скорее, скорее, скорее. Давай, скорее. Так. А ты кто? Ты кто? Кто ты? А ты? Ой, бессмертный. Какой-то корабль наш шатается. Так, теперь что нарисовать? Веселый рот. А если грустный получится, ничего страшного? Веселый Роджер. Веселый Роджер? Может, грустный? Нет, веселый? Хорошо. Большой веселый. Ты большой, поэтому у тебя большой. Ну, в смысле, ты взрослый. Не подумай там чего-то. Не качай на скачках. Вот так. Круто! Теперь ты с веселым Роджером можешь всем показать. Так. Теперь ты настоящий пират. Шрам на лице? Хорошо. Больно? Кричи. Это же шрам. Вот я кричу, а ты нет. Почему тебе же больно? Нет? Не больно? Ладно, хорошо. Не будем пугать остальных. Можно мне тоже? Но у тебя уже веселый Роджер. Ну как? Ты же хочешь, чтобы твоим товарищам тоже что-то нарисовать? Или нет?
Нет. Нет? А если тебе нарисуют два, кому-то не нарисуют, потому что не хватит времени? А тебе что нарисовать? Шрам на руке? У тебя уже есть. Хорошо. Ну что, ты кто? А? Я по кличке. Да. Капитан Крюк у нас, смотрите, с каким шрамом страшным. Настоящий пират, давайте поаплодируем. И всем остальным. Проблема с бородой. Борода с бородой. Я черный. Я тебя поражаю. Так, все, ура! Настоящий пират. А ты? Якорь, хорошо. Ну что, настоящая пиратка. А зовут-то тебя как? Ты был? Света. Это Катя. Какая? Кличка какая? Никакая? Света? Да ты что, никакая? Какая ты никакая? Ну, ты же какая-то точно. Так, готовы? Давай. Качнула. Якорь, который качнула. На заднем плане. Сильно. Давайте, раз, два, три. А ты кто? Катя? А зовут? Еще раз, давайте, раз, два. Пиратский. Не знаю. Все. Алло, сядь. Как тебя нарисовать? Букву К? Садитесь. Ксюша. Карина. Карина? Катя, что ты будешь? Катя, я Карина. А ты Карина? Тоже букву К?